Добрый день, друзья! На улице пошел сильный дождь, была очень сильная жара. Несколько дней вообще зной, невозможно было сидеть ни дома, ни на улице. Жара неимоверная. Сегодня вот, пожалуйста, с громом, дай бог, чтоб не с градом был. На улице все потемнело, ветер. Вот дождик как капает с крыши. Хороший дождик. Все намочило уже. Гремит, гудит. Так хорошо, люди, радуйтесь, ура! Вот, наконец-то дождик. Сколько дней мы его ждали. Ждали, вот он и пришел. Деревню все. Я сегодня приехала только из деревни, там было сухо. Еще больше усиливался дождь. Сильные капли, гремит. Вон листья уже пожелтели, бедные. Капает. Вот как капает. Это я в городе приехала сегодня. Нужно. Вот. Все гремит. Все темнело. Где-то молния. Вот такая у нас погода. Замечательная погода. Тучи ходят. Дождик идет. Наконец-то хоть попрохладнее будет. Ну все, пока. До свидания.